Приехали в Выборгское управление. Вчера-то она где грязи нашлась. Куда ездил? А я не ездил, я же на Ладоге был вчера. Я видел сейчас вот. По дороге туда ведет. Да? По направлению она, может, расходится, нет. Мешковато будет. Да, конечно. Снова какие-то дебри. Фу. Я в шортиках, а тут крапивка. Да, красиво. Это в Пальцево на местном пляжике. И какой раритет. А? Раритет, говорят. ДТ-20. КТЗ. Pack of Busch Light, a can of Coke, baby, that's all we need. Take it past the county line, start a big bonfire out where the cops won't see. Pass around the fifth, I'll take a sip, singing them old Hank songs.
Couple games of beer pong, but on the chrome ain't drinking no Dom Perignon. So roll some smokes, dust off the homemade shine. Feeling good as hell, let out a roll tide yell, cruising through the countryside. So roll the 94, rusty old Bronco. Got everything we want down this old dirt road, living fast and taking it slow. Down in these parts doing things different. Sporting mud on your truck like you came with it. With your homeboys rolling through your hometown. Got enough Blue Mountains here to go around. 150's on a back road, rolling real slow on some strong. Got the backwoods in the backwoods. Hit the gas, we get long gone. Hot box to cloud box, yeah, it's all good. Yeah, they're full of Bud Light and we got good. On me, the neon, we got headlights up, working all day by the О, ляпота. Pack a bush light, a can of Coke. Baby, that's all we need. Take it past the candlelight, so Как ты говоришь, это лысая гора, да? the cops won't see. Pass around the pit, I'll take a sip. Singing them old Hank songs. Сюда лазает это ради снега вот это. А он не ушагнет. Знаешь, сколько тысяч лет стоит? Пока люди не вмешаются, он сам не это. Rusty old Bronco. Got everything we want down this old dirt road, living fast and taking it slow. Солнышко. Спасибо вам тоже. Taking it slow. Прикольно. У нас вот это не запланированный был. Сюда? Залетик, да. Это, в принципе, как же? Нет, нет, мы проезжать сюда планировали, но именно вот походить. Ну вы с Выборга приехали? Да, да. Так а вы на сеть не заехали тогда нифига еще? Мы еще вот сегодня только несколько часов катим. Ну на сеть поедете? Я не знаю. Знаете, это дальше по дороге, правильно? Вот по этой сюда, да? О, старые финские погреба, прям на берегу. Прямо на берегу. Наверное, ледник делали, типа льда наготовят. Ну да, да, ледники, Хранили, на зиму ледники, да. хранили, вместо холодильника. Какой замечательный мостик. Ну это такая гать из болот. Тут повышенная вода стоит. Вот как молодцы сделали грамотно. Так, что это у нас? Скала? Скала любви, да, лишь? Это и есть это расположение. Опа, как на помойке. Отсюда сходит.
Да, конечно. Сфоткаем и снимем. Добрый день. А там этот... Какими козьими тропами подходим к скале любви. Проверим, есть там любовь или это все вранье. Уже на подходе к скале любви. Опа. Я здесь ни разу-то и не был. Вот. Когда-то бывает впервые. Опа. Ну что, по-моему, замечательно. Ветерок, комаров нету. Деревья дремучие, скрипят. Вообще Здесь красота. топы, да. Это не скандинавская дождя, это где-то такой. Ну, тоже как отдушина. А, пушистый. Жажновой проявляет. Ну да. Он, кстати, не отсюда проехал. А вон следы. Прямо? Бывало, баньку делали там. Да. Всё, мы свернули на Пальцевске. И у нас подъем. Здесь завернем. Ну, можно было там заехать. Фух. Заобедали. И надо уже спешить на электричку.
где-то должен доходить. Уборку. Очередная достопримечательность. Опачки. Опачки. Вот туда вот и полезем. Пошли в логово дракона. Да? Ну, в принципе, рядом дорога, когда осталось гулять. По идее. Да. Минут 15, там, 20. Ох. Так высоко. Ну вот и все.